Давайте посмотрим нашу любимую тему. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что у нас уже практически вваливается в дверь? Давайте посмотрим. Итак, ох, женщины мои дорогие, ну, я так понимаю, наверное, это вы, да? Королева жезлов. Если вы сейчас себя узнаете, вы яркая, красивая, харизматичная, огненная, активная. Ну, такая кошка, гуляющая сама по себе, да, любит активность, любит эзотерику, возможно, да. Вот, да, будете, ну, впереди планеты всей, мои хорошие. Ну, а кто не услышал себя вот в этом раскладе сейчас, вот, да, как я вас описывала, значит, это будет встреча такая же вот у вас с женщиной, да. Мои дорогие мужчины, ну, естественно, это вот такая харизматичная партнерша у вас, да, или подруга, или, ну, соседка, жена, мать. Здесь... может быть, просто будет встреча вот с такой вот женщиной, да, потому что стучит, гремит, а вы еще, возможно, и не знаете, да. Ну, мои хорошие, дорогие мои мужчины, возможно, это кто-то из вашего прошлого, да, человек, которого вы знаете, да. Для вас, мои дорогие женщины, это также, это может быть какая-то подруга, которую вы знаете, которую давно знаете, с которой очень-очень всегда приятно было проводить время, да, который вам нравится. Для женщин, моих дорогих, стучит, гремит, но здесь идет подарок какой-то, да, возможно, от мужчины. Неожиданный подарок, да, которого вы не ждете, да, и здесь у вас может быть разница в возрасте, разница, возможно, в национальности. Мужчины, мои дорогие, тоже переделывайте на себя, да, то есть женщина также может быть младше, или вы, может быть, младше будете, да, и, может быть, что-то вас вот, ну, различает, да, какие-то вы разные будете, да. Да, но очень захочется понравиться, очень захочется показать себя, причем обоим, да, с лучших сторон, так сказать, да. И, ну, да, здесь мечты, где ваша слабость. Ну, посмотрите, здесь я, наверное, желаю вам просто вот по этим картам сходить в кино, сходить в театр, куда-нибудь вот, где действительно можно вот расслабиться, развлечься, да, и, ну, можно поговорить на все темы, в принципе, да. Для некоторых из вас стучит, гремит, но здесь, если это возвращение из прошлого, здесь человек будет говорить, как сильно он соскучился, как его тянет и что он не хочет вас отпускать. Ну, а вам решать, оставаться или нет.